Друзья, всем здравствуйте! Исходя из того, что задается множество вопросов тех людей, которые уже приобрели галоингалятор Mist 8 по поводу приобретения еще плюс, так как версия эта была недоукомплектованная, как вышла, сырой такой вариант, можно сказать, что не было емкости туманизатора в комплекте, раствора не было, была соляная смесь, его нужно было еще готовить. Ввиду того, что очень задавалось много вопросов, тех, кто приобретали этот, сейчас, на данный момент, есть версия, уже вышла уже нормальная, полноценная, уже версия галоингалятора Mist 8. Давайте рассмотрим, что входит в комплектацию. И здесь уже есть все, что нужно для старта галоингаляции. То есть не нужно уже заморачиваться над емкостями, не нужно заморачиваться над растворами, над приготовлением, фильтрами и прочее, и прочее. Здесь уже есть все. Просто человек получил ингалятор, он прогрелся до комнатной температуры, раствор уже есть здесь же в комплекте, заливается раствор и проводится галоингаляция. Точнее сказать, фитогалоингаляция. Итак, смотрим комплектации. Что входит? Раствор. Инструкция, конечно же. Ингаляционная емкость. Емкость туманизатора. Сам туманизатор. Система капилляров. Мундштук и переходная муфта. Как из этого всего собрать галоингалятор? Собираем первым делом ингаляционную емкость через переходную муфту с мундштуком. Одна часть собрана. Вторая часть — это туманизатор. Берем капилляры, прозрачным концом вставляем в посадочное гнездо. Берем емкость туманизатора, навинчиваем, вставляем в верхнее отверстие, которое единичное вот здесь. Все, фитогалоингалятор собран. И в принципе готов к работе. Остается что? Остается только залить раствор. Раствор тоже идет в комплекте. Называется он Фитогал 8. 7 лекарственных растений. И 8-я это морская очищенная соль, пищевая, которая участвует в приготовлении раствора. На обороте написан состав. Написано срок, на протяжении которого на протяжении месяца использовать этот раствор, и дата, когда этот раствор был произведен. В состав входит 7 трав, такие как эвкалипт, березовые почки, листья подорожника, трава материнка, листья матимачехи, цветы ромашки, листья шавлей. Рецепт предоставлен от фирмы Ликтравы. И сами растения лекарственные тоже этой же фирмы. В темном, сухом, комнатной температуры месте. Можно заказывать раствор, можно самому. Смотрите мое следующее видео, в котором я расскажу подробно, как приготовить этот раствор. Вкратце расскажу про дезинфекцию. Наливается 50 мл или спирта медицинского 96%, или септил 70%. Накачивается в районе где-то 20 раз. Делается прокачка системы спиртом. Потом это все сливается. Заливается заливается в районе 100-200 мл питьевой воды, прокачивается еще водой, прочищается, чтобы убрать остатки спирта. Все споласкивается водой чистой питьевой
И уже галоингалятор полностью готов к работе. Итак, начинаем делать ингаляцию. Вскрываем раствор. Приятный аромат. Заливаем в емкость туманизатора, та, которая без отверстий. И накачиваем. Ну, в районе 50 раз уже накачал, уже в принципе можно проводить ингаляцию. Можно больше, кто может больше, качает больше. Закачиваем. Закачаем. Есть. Все просто. Если вы думаете, что все, что эффективно, это все дорого, это не всегда так. Вы можете убедиться в этом сами. В комплект входит один мундштук, так как его вполне достаточно. Объясняю почему. Воздух будет искать наиболее легкий путь. И потому, если заложенный нос, вы оденете маску, будете дышать тогда больше ртом. Вам будет казаться, что все-таки нос дышит, но он дышит слабо. Даже две ноздри, они неравномерно проходное, как бы получается, движение воздуха. И потому достаточно одного мундштука, просто закрывается одна ноздря, закрывается. И втягивается принудительно именно той ноздрой, одной. Потом закрывается другая ноздря и прокачивается, прокачка идет второй ноздрой. И получается равномерно поступление идет и той, и той. Всем успехов, всем здоровья, подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить полезную информацию. В следующем видео буду рассказывать, как приготовить в домашних условиях раствор. Ну, а кому этот момент является сложным, можно заказывать у меня. Пока.